Да нет. Да нет, все-таки так было лучше. Ой, а что ты делаешь? Фэн-шуем занимаюсь. Чем? Фэн-шуем – это когда каждая вещь должна лежать на определенном месте. Тогда человеку становится легко и комфортно. А давайте все в классе по фэншую поставим, чтобы легче заниматься было. А давайте. А что вы тут делаете? Фэншуем занимаемся. Чтобы легче заниматься было. А с вами можно?